Всем ассаламу алейкум. Приора заехал на замену радиатора печки, патрубков. Просто посмотрите на этот шум. Это вот так печка болтается у него. Ее тоже будем новый радиатор обешумливать, чтобы такого стука не было. Просто камера, наверное, не передает, насколько он тут болтается. И предварительно вот так надо ее такой липкой лентой обмотать, чтобы она не стучала, не касалась нигде. Сейчас установлю, покажу. И вот так это выглядит собрано. Видите, я ее болтаю, она не стучит, ничего, ни шума, ничего нет. Вот так должна быть печка радиатора закреплена быть.